А вот эту значительную часть пирога под названием мировая торговля и самый жирный ее кусок, 80%, это то, что люди перевозят друг другу морем. Это самый дешевый и быстрый способ торговать на протяжении всей истории человечества. Только разница в том, что все предыдущие столетия главные торговые пути проходили через Атлантику. И именно ее использовали европейцы, чтобы поработить Африку, Северную и Южную Америку и вывозить оттуда все самое ценное. Но в начале 80-х годов 20 века происходит нечто удивительное. Впервые в истории через Тихий океан начинают перевозить столько же товаров, сколько через Атлантический.